А вот и Настенька Трифонова, вице-королева красоты, зима 2012. Тот человек, который, по идее, должен был растопить весь этот зимний, э, всю эту зимнюю какофонию, можно сказать, которая на нас набросилась и до сих пор никак не отпускает. Но сегодня уже, мне кажется, остатки снега уже начали вываливаться. И... Это не может не давать повод к радости. Да. Настенька, скажите, как вы счастливы? Ну, вообще, а, вы счастливы ли? Я честно скажу, что я впервые участвую в подобном конкурсе, и я не ожидала, что я займу второе призовое место. А мне вот интересно, как же вас сюда затащили вообще? Вот. А, вообще, началось с того, что в интернете я прошла в суперфинал. Все-таки в интернете был суперфинал конкурса да потом э, нас пригласили и сказали участвовать в суперфинале Фин суперфинал будет проходить здесь от вас так вкусно пахнет очень я прям стою ловлю аромат своим большим носом а, настенька скажите пожалуйста вот а, вы по образованию кто если учитесь а, вообще я занимаюсь танцами я танцую а, также я начинаю карьеру фотомодели ну и хочу вообще стать актрисой Вопрос э, прозвучал, и на него был получен более чем веский ответ во всех, так сказать, 3D-проявлениях. Скажите, а какое отношение у вас вообще к интернету есть, какое-то отношение свое личное? А Личная, моя личная страничка. Понятно, то есть, ну вы тоже, наверное, уже не представляете себе жизнь без него, раз вы даже конкурс красоты выигрываете благодаря тому, что в интернете вы участвовали в конкурсе, правильно? Ну, скажем так, это получилось вообще чисто случайно. Это всегда все великие, все великие поступки происходят случайно. А, дело в том, что я добавила свою фотографию. У меня была последняя фотосессия, я туда добавила одну из фотографий, где. Где по где жюри отобрала меня в суперфинал? Прекрасно. Вы сюда приехали, да? А, я приехала сюда по двум вещам. Это первое, чтобы попасть на конкурс. А, и второе, я проходила кастинг в сериал. Очень хорошо. Но сериал это не так прикольно, как вице-королева 2012 зима в таком замечательном месте, как Цвет ночи. Я тоже так думаю. Да, и вот такой вот момент. Как вы оцениваете вообще, ну, вот на какую оценку вы оцениваете ведущего самого, который вел сегодня и вообще все мероприятие? А, скажу честно, что я человек очень честный. Ведущий очень веселый, позитивный человек. А, атмосфера появилась серьезности уже сегодня. А, вчера на репетиции ее не было. Она появилась только сегодня, и когда увидев других конкурсанток, я уже так чуть-чуть забоялась. Да, ну а как вот вообще выиграть? выиграть конкурс и не жалко вам вот ваших коллег по, скажем, по подиуму сегодня? Если хочешь чего-то добиться, никогда не нужно смотреть на других. Никогда не нужно. Ну вот вам весело, сейчас вы там э, сразу увидите. А вот кто-то просто уйдет домой, не хлебавший, сейчас сядет в свой э, маленький автобус и поедет к себе в Московскую область, ну к примеру. А, я хочу им пожелать, чтобы они никогда не сдавались, оборолись а э, за свои мечты, за свои цели. Какое? Благое пожелание, дорогие интернет-зрители. Ну что ж, канал Star желает вам а, в дальнейшем хронической удачи, неизлечимого здоровья, фантастической любви, безусловно, так как наступает весна. А также мы вам хотим пожелать а, уже извиться и перерасти а, в супер, а, пупер, мегатрупер, как там правильно в интернете а, называется. Ну то есть вообще мега, гига-мега-мега-звезду. Спасибо большое. И в сериалах, и вообще э, такой красоте, мне кажется, уже и не стоит даже участвовать э, в конкурсах красоты. Спасибо большое, мне очень приятно. Спасибо, нам тоже было очень приятно. Канал People Star всегда с нами, всегда с вами. Смотрите нас всегда. Пора. Спасибо.